У древній русі лучники йшли попереду, аби не допустити раптового нальоту ворожої кінноти. Тоді це була основна зброя у бою. В наш час це вид розваг, тож не гаймо часу пішли випробувати. Это штука. Скажу так, и сложная, но очень приятная. Лично для меня и тех ребят, кого я знаю, это делает вот, это ощущение э, какой-то связи с природой. Мы реконструируем древний киевский стиль э, соревнования э, боевого искусства конный лучник. В древнем Киеве было ресталище, собирались гости и свои, и заморские, в общем-то, из разных уголков Киевской Руси съезжались в Киев люди, э, демонстрируя перед киевлянами и князьями свое мастерство. Мы э, не просто реконструируем, а мы возрождаем ту традицию. Кто может ему научиться? Я думаю, что любой человек, э, девушка, мужчина. Э, вот я и боялась почувствовать, что для... Ж... цены для женок. Скажу, вот сегодня вы увидите нескольких девушек, которые будут соревноваться, равные среди мужчин. Я вас учу так называемому монгольскому хвату. Есть европейский, есть монгольский. В монгольский стрела ставится вот так. Пробуйте, видите, вы держите стрелу вот этой рукой, чувствуете, что вы ее держите, она не падает. Ну, собственно говоря, ваша мишень, сейчас мы в нее с вами и выпустим одну стрелу. Крім того, ви можете бути очевидцем запеклого турніру кінних лучників з України, Росії та Білорусії. Майстерні вершники граційні коні історичних порід, що є окрасою княжої конюшні, азарт змагань і захоплені відгуки публіки, усе це створює неймовірну атмосферу справжнього стародавнього бою. ході видатися на восьме попадання інших. Вже завтра збирайтеся на грандіозну стрілянину, і ви.